Добрый день, меня зовут Катюхина Анастасия Викторовна, я врач-педиатр. Вот опять сегодня на прием ко мне пришла мама с ребенком, буквально с требованием назначить ребенку антибиотики. Я стала спрашивать, зачем, на каком основании, чем болеет ребенок, как долго и так далее. Все эти вопросы вызывали у мамы не совсем правильное поведение. Она возмущалась, сказала, что вот мы 2 недели уже болеем, ребенок кашляет, там по утрам в течение дня у нее есть небольшое выделение из носа, анализы они не сдавали, температура у ребенка тоже практически не повышалась. При осмотре ничего страшного у ребенка я не вижу, и признаков затяжной какой-то хронической, длительной или бактериальной инфекции в виде зеленых соплей, там гнойной мокроты, хрипов в легких, чтобы хотя бы что-то меня могло сподвигнуть назначить ребенку антибиотики. Прежде всего, естественно, то есть на основании желания мамы ни один врач не должен назначать какое-либо лечение. Потому что отвечать прежде всего, естественно, за все это, будут не только родители, но и доктор, который это назначил. То есть должны быть веские основания. По какой же причине можно назначить антибиотики? Прежде всего, это 100% должно присутствовать как основание к назначению антибиотиков. Это наличие температуры длительной, это изменение в бактериальную сторону в анализе крови и тяжелое, средне-тяжелое состояние ребенка, то есть непроходящий кашель, какие-то гнойные сопли, неэффективность так называемого консервативного лечения, то есть тех методов лечения, которые проводились ранее. Только на этом основании, собрав все эти сведения, доктор принимает решение о назначении антибиотиков. Не забывайте, что антибиотики – это достаточно вредное лекарство для всего организма. Даже если вы пьете вместе с ними линекс, боксет, бифидум и так далее, все равно страдает микрофлора. И восстановиться ей нужно, чтобы восстановиться достаточное количество времени. И потом еще хочу сказать, что также вопросы и требования пациентов о том, что доктор, у нас сухой кашель, назначьте нам антибиотики от сухого кашля. Это то же самое, неправильно. Сухой кашель, прежде всего, если он особенно верхних отделов, то есть доктор должен посмотреть, оценить, поставить диагноз. Если у вас диагноз фарингит, то есть это гортанный кашель, то антибиотики здесь совершенно ни при чем. То есть нужно в каждой конкретной ситуации разбираться индивидуально. Антибиотики – это не противокашлевой и не отхаркивающий препарат. Они не лечат кашель, они убивают только возбудителя. Поэтому, уважаемые родители, пожалуйста, серьезнее отнеситесь к этому вопросу и постарайтесь понять, почему доктор вам отказывает в назначении антибиотиков. Потому что причина здесь совершенно другая. То есть нужно убрать воспалительный процесс, и потом кашель этот восстановится сам собой. Частая причина еще вот этого длительного кашля – это то, что родители пересушивают ребенку глотку или горло. Очень часто длительно используя спиртовые растворы для полоскания горла, брызгалки различные, и также используют много всяких препаратов откашливающих. А по сути дела, кашель у ребенка связан с воспалением гортани и глотки, а все препараты противокашлевые и отхаркивающие прежде всего направлены на более низкие отделы, это дыхательные пути, это бронхи. Поэтому, когда вы много брызгаете в горло, полощете спиртовыми растворами, даете какие-то препараты от кашля, все это становится неэффективным. Поэтому еще раз напоминаю вам, уважаемые родители, отнеситесь серьезно к назначению антибиотиков. Это не такой безвредный препарат, у него много побочных действий. Также я не говорю уже о угнетении микрофлоры, который может потянуть за собой очень много-много неприятных последствий. Я надеюсь, моя информация была для вас полезна. Кто-то меня услышит и посерьезнее отнесется, иной раз переспросит доктора, зачем ему назначили антибиотики, или не будет так негативно относиться к тому, когда доктор ему отказал в назначении антибиотиков. Я желаю вам всем здоровья, буду рада ответить на ваши вопросы. Пишите свои комментарии и записывайтесь на бесплатную консультацию. Спасибо.